Я расскажу одну маленькую историю. Значит, у меня дочка есть, Анюта. Ну, сейчас ей уже 30, но когда она была маленькая, вот меньше, чем это. Она очень с большим чувством пела наши песни, которые в доме сочинялись и звучали. И вот тут есть такие строчки. Иногда по дороге нам темно, иногда она непроходима. Но дети все поют по-своему, они какой-то свой смысл. Вот я вслушался и услышал, что она поет. Иногда с дороги нам щенок, иногда она не крокодила. Александр.
хорошо. Вот устала? Вот и стала обручальным танцоровое кольцо. Мы красили Москву, рябины красили, дубы стояли князями, но не они, а ясени без спросу наросли. Москва не зря надеется, что вся в листву оденется. Москва найдет для девица хоть краешек земли. Александра, Александра, что там пьется перед нами? Это ясень с семенами крутит вальс на мостовой. Песнь с видом деревенским приобщился к вальсам венским. Он прольется, Александра, он надышится Москвой. Он прольется, Александра, он надышится Москвой. Москва тревог не прятала, Москва видала всякое, но беды все и горести склонялись перед ней. Любовь Москвы не быстрая, но верная и чистая, поскольку материнская любовь других сильней. Александра, Александра, этот город наш с тобою, стали мы его судьбою. Ты вглядись в его лицо, что бы ни было в начале, удалит он все печали. Вот и стало обручальным танцоровое кольцо. Вот и стало обручальным танцоровое кольцо. Наших певцов. Как-то вот мы... Есть несколько любимых песен у детей. Получилось так. Одна из них вот эта. Прямо в деревне, что ли? Эту пряную, пряную берегу, берегу, море вынесло на берег, солнце воду испарило, испарило, получилось, получилось, хорошо, хорошо, я пришел и веды скинул, и прикрыл рубахой спину, и запел. Сердце верит, что и вправду уплыву, что и вправду уплыву, что и вправду уплыву. Дядя Костя алкоголик. У дяди
крикливо и дурна, во двор выходит злая дворничиха Клава. Она не любит старика, она кричит издалека, что у нее на старика, мол, есть право. Нам дела нет до бабы бестолковой, но к ней гуляет Вася участковый. А Вася вместе с ней не одобряет, когда собачка травку удобряет. Как хорошо, о, Боже мой, со стариком иди домой, покинут вот где ты так ворный правил слово. Старик поближе к Эльку, а нес поближе к старику, и оба два сидят и радуются оба. Старик себе заварит черный кофе, что справится с проблемой мировою. А пес себе без всяких философий завалится на лапы головою. У нас собака, оно такое. В квартире благодать, щенка на рынке взяли. Без паспорта не брать, написано в журнале. Кому советует прок, а мы не привереды. Живет у нас щенок без клубных привилегий. Не мысля про собак, на рынок мы попали. А дальше было так, увидели, пропали. Щенки любых сортов, полканы и козявки, и все без паспортов, как вольные казаки. И был в ряду одном обрывок одеяла, клубок щенков на нем, а рядом мать стояла, что жизнь ее не мед, понять бы младенцу, и сукой помет наскучили владельцу. Купец был в меру трезв, и шла торговля лихо, а суки взгляд был трезв, она стояла тихо, как будто век жила. Одной духовной пищей так сдержанно ждала своей фортуны нищей. И взяли мы щенка и рассудили просто, что здесь наверняка по крови благородства резвится пес, ведь он товарищ наш отныне. Глистов мы изведем, облох уже отмыли, а честь не в клубе чести, стать не в аттестате, а если хвостик есть, так это тоже кстати. И в том, что так сужу, про Божие творение не удаль не хожу, но удовлетворение. Я женщине прелестной два слова не додам, и твари бессловесной скажу их по складам. И тварь наставит уши, и тварь поднимет взор, и вступят наши души в душевный разговор. Ах, тварь, в одной посуде творились ты и я. Я тоже тварь по сути, да выбился в князья. За то ли, что конечность к труду годна вполне, за то ли, что бесконечность дана на муку мне. И тварь меня немного полижет в знак того, что разумом у Бога, но это ничего. И тотчас же в контакте сольются две души, в ликующей контакте, неслышимой в тиши. Мы к женщине прелестной примчимся, я и тварь, чтоб в муке бесполезной твердить ее слова, чтоб все мы... Что? Чтоб... Нашу последнюю строфу забыл. Чтоб все мы сговорились и спелись под луной, не зря же мы варились в посуде не одной. Своих забот, свободный раб, я просыпаюсь от того, что некто вежливо сопит и лапы на постель. Своих страстей кабальный князь в рубаху лезу, торопясь, а некто прыгает, рычит и рвет носки из рук. Не вижу логики совсем в твоих поступках, друг, ведь не пойду же я босым выгуливать тебя. Который час рассвет завяз, темно, поземка нет семи, а некто парочку нашел и просит, отними, побегай туда-сюда. И полчаса прошли уже, зато на пятом этаже тепло и желтый свет. Ко
там кофеварочка фырчит, а чайник песенку поет. А некто больше не рычит, а любит всю семью, а в двух минут не достает, чтоб перемолвиться словцом. Прощайтесь, милый, с отцом, слугой своих свобод, надежды вольной рабы, теперь помчимся кто куда, лишь некто дома будет ждать, чего вечерних игр. Она родила Роберта. То есть эта женщина оказалась серьезной.
Она называется 42. Было написано, когда мне исполнилось 42 года. В связи с этим событием моей биографии. Я лермонтовский возраст одолел, и пушкинского возраста предела оставил позади, и вот владею тем возрастом, в котором мой отец расчеты минометного боец угрюмо бил по зверю и злодею. Отец мой в 40 лет владел брюшком и со стенокардией был знаком, но в 42 он стал как бог здоровый. Ему назначил 41-й год за место валидола миномет 82-миллиметровый. Чтобы утвердить бессмертие строкой, всего им нужно воля да покой. Но мой отец был занят минометом, и в правильном бою за волю ту он укреплял опорную плиту, и глаз его на это был наметом. Из груду металла на спине шагал он по великой той войне, похрапывал, укутавшись в сугробы. Из горстку металла на груди вернулся он, и тут же пруд пруди к нему вернулась всяческой хворобой. Отец кряхтел, но оказался слаб пред полчищем своих сердечных жаб, и потому уснул и не проснулся. Он юным был, надежды подавал, он лысым стал, предмет преподавал, но в 42 без смерти. Сладострастная трава, золотая причула, вечина притулилась под скалою, под скалою про тебя жужжит над ухом. Вечная пчела, причмула, причмулы, причмуле, причмулу, причмулою. Был и я мальчуган, и в те годы не раз про зеленый чуган слушал маме рассказ, как возил в детвору причмулу тарантас. Тарантас назывался арбою, и душа рисовала картины в тоске, куда еду в арбе на своем пешаке, а чуганские горы царят вдалеке и зазубно прекрасны собою. Но прошло мое детство, и юность прошла, и я понял, не помню, какого числа, что сгорят мои годы и вовсе дотла под пустые, как дым, разговоры. И тогда я решил распроститься с Москвой и вдвоем со своею еще не домой, по краю провести свой досуг трудовой, где сверкают чуганские горы. Под скалою про тебя жужжит над ухом. Вечная пчела, причмула, причмулы, причмуле, причмулу, причмулою. Мы залезли в долги и купили арбу, запрягли ишака со звездой во лбу и вручили свою отпускную судьбу и шаку знатоку Туркестана. А на Крымском мосту вдруг заныло в груди, я с арбы разглядел сквозь туман и дожди, как чиканские горы царят впереди и забуты сверкают чеканно. С той поры я арбу обживаю свою и удвоил в пути небольшую семью. Будапешт и Калуга, Париж и Бельгию любовались моею арбою. На Камчатке ишак укатил полынью, мои дети орут, а я песню пою, и Чемган освещает дорогу мою и безумно прекрасен собою. Сладострастная трава, золотая причмула,
больше, иначе будет перебор, а? Правда?